Что, народ, всем привет! Сегодня мы будем делать а-ля камин. Ну, на камин, честно, это будет как уличный камин а-ля шашлычный. Тоже выглядит она в теории должна вот так. Все, да. Где-то так, плюс-минус, но посмотрим, что будет. Он будет строиться вот тут вот. По идее логики, да, где-то в этом районе. Так, сейчас нам надо срубать виноград, порезать, короче, ну что. Как будет, честно, не знаю, но надеемся на лучшее. Погнали. Сейчас у нас такая маленькая проблемка, мы не можем найти зубило. Да, оно куда-то делось, и куда мы не знаем. Говорят, что оно где-то тут, но вот мы сейчас уже в яме посмотрели, в гараже вроде не видно. Но тут его тоже не сильно наблюдать можно. Вот. Это ж ручное типа, да? Вот это? Да, это ручное. Да, не, а для перфоратора. Тут в ящике точно нет. Тут тоже не наблюдается. Нашел? Вон, нашли. Оно, оказывается, было вот тут за носом. Самое интересное, скорее всего, его туда специально положили, чтобы не забыть. Ну и в итоге забыли. Логично. Вот, сейчас это бревно, которое срубил, надо пойти выкинуть. Повезло, у нас тут недалеко балка есть. Вот. Балка. Альфидрзей. Все, дальше сейчас это мы будем чистить кирпичи. Кирпичи у нас со старого сарая вроде. Ну и в принципе что, выкапывать яму такое по мелочи, все, можно будет уже заливать бетон и делать камин. Но, есть одно но. Мы скорее всего хотим сделать еще камин под казан, чтобы можно было туда еще засунуть казан. Так что, погнали дальше смотреть. Говорят, работа работай, а теннис по расписанию. Сейчас у нас будет такая мини-игра, можно сказать. Погнали. Что, в теннис мы сыграли со счетом 21-19. Папа, как всегда, выиграл. Как он в конце умудряется всегда выигрывать. Опыт, все такое. Так, сейчас мы уберем весь хлам и начнем уже выкапывать место под фундамент, да? Давай, это самое. Кирпичи, блин. Ой, тихо. Один умнее второго. Так что ты ходишь? Зачем Смотри, ты эту духовку? если внутри хорошо все сделать, то можно сделать, смотри, тут будет стоять столик, и внутри можно будет там шкафчики, и там они уже есть. И все, и туда можно будет складывать там... И туда можно будет там складывать там приборы, шампура, все такое. Если ее тут поставить, она сюда напрашивается. Как раз по ширине сейчас померить. Нет, Вот. сюда она вот сюда, наверное, напрашивается. Нет, По ширине. на угол как раз. И тогда под уровень ее выровнять, и все. А сюда мы, короче, забьем, и все, и париться не будем. Тут порезал, у тебя вот тут шкаф. Это удобно и быстро. Так надо вот так вот ставить. Тихо. Давай. Что ты сейчас хочешь? Я хочу померить, сколько она примерно, чтобы мы... Ну, 60 на 60. Она 60 на 60 квадратов, нормально. Она как раз в угол встанет, и стол будет 60 сантиметров нормальный. Типа и по квадрату она нормально зайдет. Нет, но нам все равно, нам надо от этого, мне кажется, надо отступать сюда. Смотри, что я как предлагаю. Давай вот это, сейчас. Это самое, оно где-то. Вот так вот давай. Вот, мы уже сегодня выставили уровень. Все, мы сделали основу под фундамент. Сюда будем заливать, так что вот такие вот дела. Короче, сейчас такая ситуация. Мы строили вот эти деревянные штучки, и мы захотели кушать. Сейчас мы разводим костер, заодно, чтобы проверить, типа, выдержит ли кирпич огонь, все такое по мелочи. И сейчас у нас обедний перерыв, да? Да. О, правильно. Погнали дальше.